потому что у нас выступающие поменялись местами. И о памятниках Урицкого рубежа расскажет Сергей Геннадьевич Баричев, директор музея Ранелло. Добрый день, уважаемые друзья. Буквально сегодня в каждом докладе у нас звучит слово «память», «памятники». И, конечно, это самое важное, ради чего мы все работаем над этой темой. И память, она сильна и вечна только когда она предельно конкретна. Вот. И я хочу сделать такой небольшой проблемный, это даже конспективный доклад. Я всех приглашаю 10 декабря в Готическом доме, будет сделан расширенный вариант вот этого моего доклада, который рассказывает о том, что у нас в Красносельском районе происходит с памятниками. Можно презентацию? Ага, спасибо. Ну, я не буду рассказывать об истории боев. У нас на Урицком рубеже она заслуживает отдельной лекции. Скажем только, что важно для понимания памятников. Это бои продолжались довольно скоротечное время. То есть они начинаются где-то с 12 сентября, когда немцы занимают Красное Село, и заканчиваются уже 10 октября 1941 года, когда разгромлены десанты и 124-я танковая бригада. И только потом уже будет Старопановская операция, и в 1944 году операция «Январский гром», которая приведет к полному освобождению Ленинграда от фашистской блокады. Надо понимать, что в этих боях участвовали совершенно конкретные подразделения, части, соединения, объединения с конкретными командующими. И вообще говоря, общая традиция памятников воинских стоит в том, что указываются конкретно всегда подразделения, которые участвовали в боях. Ну, вы знаете, что в начале октября происходит Стрелинско-Петерговская операция, которая состоит в том, что выбрасывается несколько десантов, которые должны выйти на Петерговское шоссе и ожидать встречного удара со стороны 8-й и 42-й армии, то есть со стороны Ленинграда и Оренбаума, ожидать танкового прорыва. Вот это замысел, который приходит Жукову. Жуков очень недолго командует Ленинградским фронтом. И операция эта складывается крайне неудачно. Сначала высаживается десант на Пишмаш. 3 октября это самый первый десант и самый удачный, потому что он был самый внезапный. Потом 5, 6, 7, 8 октября высаживаются десанты в Петергофе и в Стрельне. И последний стрельнинский десант, он крайне трагичен, но половина десантов не высажена, а все, кто высадились на берег, они погибли. И последней такой трагической страницей в Стрельнинско-Петерговской операции является танковый удар 8-10 октября 124-й танковой бригады. Со стороны Ленинграда выдвигаются танки. Большинство из этих танков не достигает цели, только 13 танков под командованием командира полка майора Лукашко Ивана Романовича прорываются в район Троице-Серовой пустыни, немного не доходя его, и там оказываются в окружении, получают приказ возвращаться, и это возвращение уже невозможно, потому что немцы ждут, когда танкисты пойдут мимо них. И вот, если посмотреть на карту культурного наследия Красносельского района, но только северную часть, без Красного Села, я вот красным цветом выделил воинские памятники. Как мы видим, именно в Красносельском районе половина культурного наследия – это воинские памятники, а половина – это усадьбы, которые погибли в результате войны и, в общем, тоже являются памятниками войны. Ну, главный такой мемориал и самый известный мемориал «Рубеж», в его реконструкцию вложено в 3 этапа 100 миллионов рублей. Вот. Но, к сожалению, с этим мемориалом все не очень хорошо. Я с этим столкнулся очень случайно по одной конкретной фамилии, которую скажу позже. Вот один из камней, на нем показаны ошибки в фамилиях. Например, Ворцов – это Воронцов, Гамалюков – это Гамаюнов, Гинзбург – это Гинзбург, Бурцев – это Бурцев через букву «С», и наверху вот такой Булыгин, фамилия, видите, буква «У» пропущена, а Бурак вообще написано с несуществующей в русском языке буквой «В». Это только один памятник. Всего получается, что
Я лично все это проверил. По списку военкомата 123 фамилии выбиты с ошибкой из 800. То есть каждое пятое имя на мемориале содержит ошибки. Это раз. И самое главное, что на этом мемориале отсутствует уже достаточно долгое время фамилии, которые давно выявлены и находятся в Красноярском военкомате. И вот из этих 100 миллионов рублей пока нет денег для того, чтобы выбить эти фамилии. При том, что плиты под новые фамилии, они предусмотрены проектом, они есть. Если вы посмотрите, на мемориале «Рубеж» такие гладкие, красивые, пустые плиты. Вот столько фамилий. А вот с чего началась вот эта история. Бурков Павел Иванович – это один из немногих, на самом деле, бойцов 124-й танковой бригады, который вообще официально захоронен, потому что вся 124-я бригада, она растворилась. Нету ни одного официального захоронения. Вот, по всей видимости, это были находки поисковиков. Он захоронен, и вот он не увековечен. На фотографии слева приезжала его внучка, вот, и правнучка, то есть внучка внучки. И они вот приезжают, я им рассказал, показал, и вот они вот понимают, что здесь находится их славный предок, вот и ждут, когда будет фамилия. При этом сын, соответственно, Буркова писал письма в разные инстанции, ему обещали, что да, будет выбита фамилия, и этот сын, он ушел из жизни уже, так и не дождавшись, когда появится фамилия его отца. Ну вот еще один тоже памятник, хорошо вам знакомый, вот тоже. Ну, написано, что здесь проходил передний край обороны Ленинграда, памятник установлен в 70-е годы. Тоже вот пример, так, когда вот просто памятник и ни одного конкретного факта. Хотя на самом деле очевидно, что он поставлен именно морским пехотинцем, потому что здесь мы с вами видим якорь. И если присмотреться, то стела сделана в виде символического катера. То есть этот памятник имеет конкретный смысл, который вот никак текстом не поддержан. Аллея славы. 900 берез было высажено одно время. Сейчас, правда, вот, к счастью, эта ситуация улучшилась. Отсутствовало, вот сейчас специально считал местный краевед, порядка 25% берез. То есть треть берез из этих 900, она погибла. Но это естественный процесс, поэтому надо подсаживать. И вот сейчас, вот, по крайней мере, в этой части память восстанавливается, видно, что на пропущенных местах высаживаются березы. Памятник, вот показывали здесь трехмерную модель. В этой трехмерной модели не хватает очень важной детали, на самом деле, если присмотреться, потому что этот памятник, он сделан в виде символического танка. То есть у него вот сбоку сделаны такие гусеницы. То есть это как башня танка и гусеница. Архитектор Йогансен. И надпись тоже, вот она говорит, здесь в жестоких сентябрьских боях доблестные защитники Ленинграда остановили фашистские полчища. Но мы знаем, что, во-первых, это были бои не сентябрьские, а октябрьские, и, во-вторых, перед этим был памятник, где написано, где проходил передний край обороны. То есть у нас, получается, два передних края, где остановили немцев. На самом деле, вот этот памятник, правильно сказал докладчик, он поставлен во время войны, в чем его уникальность. Это была личная инициатива маршала Говора, он приказывал ставить памятники сразу, ничего не оставлять на потом. Этот памятник поставлен как раз на месте гибели последних сил 124-й танковой бригады. И поэтому архитектор принял такое решение сделать его в виде символического танка. И, скорее всего, или под этим памятником, или рядом находится братская могила, где там больше 100 человек захоронено. Тех бойцов, которые, соответственно, танкисты, и те, которые сидели на броне танка в этом танковом десанте. Улица Десантников. Улица Десантников. Ну, вроде улица названа в честь десантников. Более того, на памятной табличке указана формула из решения топонимической комиссии. Улица названа в честь советских воинов-десантников, прославившихся в годы Великой Отечественной войны. И справа внизу стоит знак наших доблестных воздушно-десантных войск. Но на самом деле, вот если так знать историю, очевидно, что эта улица названа в честь морских десантников. Хорошо, что наши воздушные десантники взяли под опеку все, что связано в нашем районе с топонимикой десантной. Но вот тоже дезориентирует, и сама формула была сделана не точно, когда прописали, в честь чего названа улица десантников. Вот. И, во-вторых, вот, к сожалению, эта табличка совершенно не говорит о подвиге именно, во-первых, морских десантников, которые участвовали в операции, во-вторых, еще были танковые десантники, то есть десантники, которые сажаются на броню и должны оказаться в неожиданном для противника месте.
Ну вот есть еще несколько таких, я их называю народными памятниками, хотя их статус немножко так вот размыт, трудно сказать. Но это не культурное наследие уже. Но вот этот памятник операции «Подкоп», в принципе, вот он поставлен уместно, он поставлен точно там, где проходила эта совершенно невероятная операция «Подкоп». И удачная операция, была взорвана Урицкая школа, где находились несколько огневых точек. Но вот опять же, если посмотреть надпись, то сказано, что вот в здании школы, и непонятно, какое здание школы. Ну, если почитать историю, то вот это здание, которое за этим памятником, сейчас это здание Красносельского РУВД, а тогда это было здание школы, которое во время войны было взорвано, а потом перестроено, и непонятно, на том месте или не на том. То есть, если было небольшое пояснение, было бы понятно. Так вот, к сожалению, вот такая маленькая деталь, а теряется, тоже дезориентирует нас. Ну, вот еще один пример такого народного памятника, который совершенно дезориентирует. Это памятник около Демидовской дачи, улица Чекистов, дом 3. Это здание, конечно, находится в печальном состоянии. Я надеюсь, когда-нибудь оно будет осмысленно, в том числе и в контексте вот этих событий. Вот, ну вот поставили памятник. Здесь, в стенах этого дома, приняли последний бой участники диверсионно-разведывательного десанта Краснознаменного Балтийского флота. Имеется в виду, по всей видимости, десант Пешмаш 3 октября. Но мы точно знаем, что бой десантников-пешмашевцев, он проходил дальше. Они двигались вдоль железнодорожной ветки. Действительно, по воспоминаниям, передовым группам удалось перейти через шоссе, взобраться на Литариновый уступ и занять одну из усадеб. Ну, скорее всего, это была или Новознаменка, или дача Миниха, которая до войны была деревянной. Но никак не вот эта демидовская дача. Самое главное, что взята фотография другой демидовской дачи. То есть вот здесь вот стоит фотография, как раз, скорее всего, именно из этой дачи немцы расстреливали наших танкистов. Эта дача находилась, соответственно, в 200 метрах от этой демидовской дачи. Демидовских дач 2 у нас. Они рядом. Ну и вот такие совсем незаметные памятники сохраняются. Знаменитые 9 берез, и благодаря Виктору Алексеевичу удалось установить, что это так было оформлено руками жителей могилы летчика Гаврилова. Вот недавно отремонтировали дом на 2-й Комсомольской улице. Это был единственный дом, который сохранял следы войны. Вот это до реставрации слева, справа после реставрации. Причем эту реставрацию сделали 2 года назад. И вот этот дом, он сохранял следы от обстрела, и видно, что сверху разрушено слуховое окно, скорее всего, там было, правда, непонятно, это наш сидел пулеметчик там или немецкий. Но сам факт, что можно было оставить кусок этого дома, показать, что вот бои проходили здесь, это общепринятая практика. В итоге он был целиком заштукатурен, причем эта штукатурка уже осыпается, хотя ремонт сделан 2 года назад. То есть вот такой важный памятник. Ну и не очень понятно, что делать вот с этими памятниками, тоже войны в кавычках, потому что это немецкие тобруки. Это огневые точки, рассчитаны на одного стрелка, пулеметчика. Известны тобруки вдоль реки Ивановки, самые известных, там не менее 3. А вот еще тобруки около железнодорожной ветки, там мне рассказывали, что это делали в свое время, там, кто работал в совхозе «Пролетарский труд», погреба. Но погреб очень странно, он сделан из такого добротного железобетона, а сверху в погребе зачем-то сделано круглое отверстие вместо крыши. Понятно, что это сделано, соответственно, для солдата. И вот что с ними делать, непонятно. Как-то мемориализировать их неправильно, потому что это все-таки немецкий памятник немецким солдатам, но и как следы войны уничтожать его тоже никак нельзя. И вот такое еще интересное, я совершенно случайно набрел, когда-то ходил. Вот поле, это в районе партизана Герм, в районе реки Ивановки на левом берегу. Поле, и посреди поля обычный куст венгерской сирени. Причем эта сирень, она сама по себе появиться не могла. Стал смотреть на карту, она находится ровно на месте геодезического знака высота 8,7. Это высота, за которую был бой. Там, в общем-то, вся и полегла 6-я бригада морской пехоты. Возможно, это ветераны посадили после войны прямо на месте этого геодезического знака. Кстати, там можно пройти с миноискателем, посмотреть, там должны быть какие-то металлические конструкции. То есть даже вот это может быть памятником. Вот поэтому эту память надо сохранять, а если не будем сохранять, то будет вот так. Вот я захожу в магазин Левра, вакансия партизана Германа. Принимают в партизаны. То есть у людей вообще нет понимания, вот они как бы сделали все по шаблону. Но я обратился, правда, надо сказать честно, что служба этого магазина отреагировала, убрали это объявление. То есть еще раз, память, она в конкретных текстах, в конкретных фактах, в точках и в запятых. Спасибо большое.